Женщина! Женщина! Почему все это происходит со мной? Все, чего я хотела, это чтобы меня любили. Хоть кто-то. Неужели я не заслуживаю любви? Сэр, я абсолютно не понимаю, где я нахожусь, и если бы вы мне помогли, мы бы смогли исправить этот Я остановился в вашем месте назначения! Эта штука сказала, что мы здесь! На этом все, съеби из моей машины! Всем привет, меня зовут Ники, мне 14, Привет, Ром. Привет, Билли. и кажется, мои мечты о настоящей семье никогда не сбудутся. Утро доброе, блядь. Вечер добрый, блядь. С Рождеством, блядь. С Масленицей, блядь. Соболезную, блядь. С месяцем черной истории, блядь. Мои родители были не слишком хорошими людьми. Из тех, кому вы бы не доверили даже кошку, не то что ребенка. И я счастливая побежала за ними, не оглядываясь назад. Скучать по родителям я не собиралась. Думала, что в приюте в любом случае лучше, чем дома. Не очень! Реальность оказалась немного хуже. Нет, еда и правда была. И комната на двоих с другой девочкой моего возраста. И даже игрушки какие-то были. Ты серьезно? Где ты нарыл это старье? На распродаже барахла иранского шаха? А то. Я знаю, ничто так не раздражает, как непрошенный советчик, но это рухлядь. Это классные вещи. Ничего классного. Ты что, в компьютерные игрушки не играешь? И первое время я честно радовалась всему этому. Даже стала нормально спать по ночам, без кошмаров и постоянного ожидания шагов под дверью. Но потом оказалось, что в моем новом мире все совсем не так радужно и весело, как я думала. Да ты серьезно? Да ты серьезно? А еще оказалось, что вовсе не обязательно быть злодеем, чтобы причинить другим людям боль. Равнодушие тоже ранит. Чего, блядь? Воспитатели вообще не замечали или не хотели замечать того, что происходит в приюте. Старшие ребята этим пользовались. Они отбирали у младших самую вкусную еду и вещи. Заставляли делать вместо себя обязательные приютские дела. Ой, как удобно. А если младшие отказывались, их обижали жестко. Расист! Расист! Могли даже устроить темную. Я это на себе узнала. Я ведь не сразу поняла, что мне лучше соглашаться со всем и просто делать то, что говорят. Бандитский народ любит меня! Диктатура! Навсегда! Сначала, после того, как меня за непослушание закрыли в туалете на сутки, пошла к воспитателям и пожаловалась. Но всем было все равно. А старшие разозлились. И, в общем, было ужасно. Я не знаю, что случилось. Я ведь очень точно все рассчитал. Я тогда впервые подумала, что дома было в общем-то и неплохо. Не знаю, что со мной случилось бы дальше, если бы не одна молодая воспитательница, Аманда. Она единственная пожалела меня тогда, отвела в медпункт и просидела рядом всю ночь. Извините, у меня есть чрезвычайно важное бизнес-дело. Какая жестокая ирония! Такой приятный молодой человек. Рассказывая мне сказки. Мне никто никогда не рассказывал сказки. Так у меня появился первый в моей жизни друг. Мы с Амандой стали часто проводить время вместе. Аманда часто повторяла, что я не должна опускать руки. Говорила, что совсем скоро меня обязательно удочерят хорошие люди, которые будут любить меня, заботиться и делать все, что делают хорошие родители. Нужно только верить в это. И я верила. Мега хорош! Ультра-мега супер-дупер хорош! Чел хорош! Я вообще во всем ей верила. А потом в нашем приюте появилась молодая пара, которая хотела удочерить ребенка. Мне они показались очень классными. Такие приятные, улыбчивые, хорошо одетые. Что с ним? Егор, кринж третьей степени! И я решила, что это мой шанс на счастье. Мы друг другу понравились сразу. Я прочитала им стих, показала, как умею красиво рисовать, и вообще вела себя как очень приличная, хорошая девочка. И они выбрали меня! Я была так счастлива! Через неделю, попрощавшись с Амандой и собрав свои вещи в сумку, я уже ехала в новую счастливую жизнь на красивой дорогой машине. Это было похоже на сказку.
Они снимают говно. Говно. Мама Молли и папа Джек рассказывали мне, как здорово мы теперь будем жить, и все время весело смеялись. А потом я увидела их дом, настоящий замок. What? Bro, what are you talking about, man? И свою чудесную комнату, и много игрушек, и новые наряды, как будто я Золушка. Чего, блядь? Что? Они помогали мне делать уроки для школы, водили по торговым центрам, где покупали все, что я захочу, рассказывали о разных местах и удивительных вещах. Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл? Но через какое-то время я вдруг стала замечать, что приемные родители перестали меня любить. Ну да, пошел я нахер. А если я не справлялась, меня ругали очень сильно и даже могли оставить без еды. За учебу тоже ругали, если я вдруг приносила плохие оценки. Никакой земной огонь не способен зажечь! Пламя праведника накажет нечестивца! Моя жизнь из рая превратилась в ад, и я совершенно не понимала, почему так получилось. Что я сделала не так? Я же так старалась быть хорошей дочерью. Сука, ты че, дебил, блядь? Коль хули ты несешь, мудофил ебаный, блядь? Ты идиот тупой, нахуй! Закрой интернет, блядь, не лази туда больше! Ты мудак, интернет для нормальных людей, а ты мудак! Однажды я услышала разговор приемных родителей в папином кабинете. Случайно. Я просто так вытирала пыль в соседней комнате и оказалась рядом с вентиляцией. Кто? Кто писал этот сценарий? Мама говорила, что устала быть милой и улыбаться чужому человеку, и что ей надоело возиться со мной. Она хочет, как раньше, чтобы они с папой были только вдвоем. Дети, это совсем не весело, как она сказала. Ну и что там сказано? В чем суть? Не тяните из нас жилы. Это какой-то гребаный кошмар, чтоб меня черти драли. Объясните нахрен, в чем дело! Я поняла. Все это время родители просто играли со мной в семью, потому что это модно и статусно быть родителем, а не потому что меня любили. А теперь вот, наигрались. Терять мне было уже нечего. Я и так жила в их доме как прислуга. Нет. Нет. Прекратите, прошу вас, хватит. Это грех. Как Золушка из сказки. И я решила сбежать. Меня нашли. Мои приемные родители выскочили из темноты. Очень неожиданно. И пока я кричала от страха, стали заталкивать меня в машину, шипя и ругаясь. Я безумно испугалась. Они выглядели очень злыми. И ехать с ними мне совсем не хотелось. Но пришлось. Меня не спрашивали. Я не сказал, конечно, но... забыл уточнить, что в нем есть сюжет теракт. Нахрена им дети, если они сами не хотят? Тогда какого черта они ее приняли? Нахрена? Просто нелогично, ну чтоб тебя. А дома случился скандал. Они окончательно перестали притворяться добрыми. Кричали на меня, что я могла испортить им репутацию, что я должна быть благодарной, а не приносить одни только неприятности. А еще много чего обидного наговорили. Я пыталась защищаться, сказала, что они делают мне больно своими словами, и что лучше бы меня вернули в приют, раз я не нужна. На что папа ухмыльнулся и сказал: Пошел на оно, сынок, ебаный. Что раз я еще и хамлю, меня ждет наказание. Он Свали, за руку блядь, из отволок меня в тачки! подвал и запер дверь. И я осталась в полной темноте в самом жутком месте из всех возможных. Свали нахуй с моей тачки, блядь! Сука! Почему вы кричите на меня? Потому что ты не хочешь съебывать свои тачки!
Вы не имеете на это никакого права. Сейчас я все еще живу в приюте. Да, это не самое прекрасное место в мире. Тут все еще ужасно. Зато у меня есть Аманда. Я проживаю каждый ужасный день ради того, чтобы вечером снова встретиться с ней на нашей крыше, смотреть на звезды и рассказывать друг другу разные чудесные истории. Я знаю, что Аманда любит меня как дочь, и что она все еще пытается бороться за меня. Она не сочувствует Сыкунам. Пытается спасти город, не может спасти даже свою репутацию. Ты спасешь Америку? Лол, сыкло. Вы слышали про грозу? Чай просто кипяток, сеструха. Запущено по патриоту. Я, озаренный славой постов грозы. Гроза, все, патриот. Истинный лидер семерки.